Всем привет! Сегодня буду обрабатывать траву таким гербицидом, как чистый гряд. Здесь 10 мл. Вот такой вот колбочки. Значит 10 мл на 0,6 литров воды. Но я буду разводить на 1,5 литра. Вот в такую вот нагнетательную систему. Так, друзья, товарищи, значит, Чистин, средство, гербицид, которое я применял, оно сработало. А вот это вот средство Торнадо, я не знаю почему, работать оно не хочет. Ну, Торнадо там много всяких разновидностей, но вот именно это, или доза маленькая, или что, я не знаю. Не знаю, весь тюбик было на 2 литра выместить, и тогда бы помогло бы. Даже не знаю, почему не работает. Средство как бы не дешевое, но не берет. Вот этим Торнадо брызгал я вот здесь вот на этом участке брызгал. И тут как бы вообще ничего не взялось, все зеленое. Вот. Дальше Торнадо брызгал вот туда, тоже все зеленое. Может быть, что-то и взялось, какая-то часть, допустим, типа вот этого вот. Вот, но в целом, как бы, траву не убило. Вот. Значит, Чистином, я в нем и не сомневался, потому что я уже применял. Значит, вот так вот выжигает траву. Все. Какая-то мелкая поросль уже пошла, потому что я брызгал где-то, наверное, недели 3 назад. Вот. И смотрите, как хорошо. Все чистенько. Вот здесь Торнадо тоже брызгал. Вот что-то есть, но не до конца. Все равно трава зеленая. А здесь как весной трава. Очень хорошо, мне нравится. Торнадо другая, как бы, я не знаю, как называется, марка или что было, другой состав. Значит, он хорошо работал. У меня даже видео есть, можете перейти на канал и посмотреть. Вот. А вот это вот именно вот этот состав не очень хорошо работает. Дальше я вот здесь тоже брызгал. Так тоже, в принципе, поверхностно, но смотрите, как выжгло. Вот. Хорошо выжгло все. Туда дальше не бил. Вот здесь вот вдоль дороги делал. Это тоже новая пошла поросль. Так, по-моему, так хорошо сработало. Вот так вот. Жалко тоже вот на это время, тоже вот здесь вот брызгал. Время на это тратить, а средство не сработало.
Вот так что, наверное, буду вот заказывать этот чистин. Он чистогряд. Он комплексный. Все убивает, всю растительность. Вот, ну все. Кому понравилось, подписывайтесь, ставьте лайки. Подписывайтесь на Яндекс.Зен, мне будет приятно. Все, всем до новых встреч.